Всем привет! У нас сегодня Всемирный день работы. Папка нам тут до устали чистит. Я почему застрялась, он никак их мир не берет. Сестру с братом. Ага. Ну, одна задира, другая что там, не спустиха, да, задириха. Одна задириха, другая не спустиха. Папка мне там все выравнивает, чтобы все было ровненько. Косогоры эти замотали уже. Вообще все уже надоело. И морозы, и снег, все надоело. Настенка он стоит, посматривает. Чистили сейчас у свиней, он с Полинкой устали. Сейчас сразу все, ой, бедная девочка. Белого света не видит, да, дочуня? Ржали, не замученные, уставшие. Собаки все с нами. Ну, это наша жизнь. Серафимка, Наталька и Гошка, они дома. Наталья уже 13 лет, она у меня там пол подотрет, да посуду в посудомойку составит, разберет. У нас, если честно, на хозяйство она вообще никак не выходит, потому что мы боимся ее подпускать к животным. Ну, то ли энергетика у ребенка такая, не то ее щипнут, то укусят, даже собаки в доме. Серафимка и Гошка, сегодня мороз, большой мороз. Утром было, я пошла корову доить, минус 29. А Серафим болеет, Гошка маленький, его, конечно, не выведу. Ну, вот такой у нас очередной денек, весь запурханный. Я взяла специально камеру, чтобы заснять все это чудо наше, чтобы знали, как работают и живут многодетные. А то у нас привыкли сравнивать. Хотите, вот обижайтесь с буднем многодеточки и Оли, мать героини Поберухи. Прям, знаете, обидно. Смотришь только многодетных семей на ютубе. Прекрасных многодетных семей. Сейчас я поковыряю тебе снег. А подписок у них мало, и никто их не смотрит. Вот прям, знаете, я такая, ага, напрашиваюсь на себя. Да шучу. Я уже состоявшаяся, наверное, женщина во всем. У меня 2 прекрасных внука, замечательные дети. Муж, с которым я живу 26 лет. И все дети от него. Как бы чего бы не было, мы и ругались, и расходились, и даже месяца на 3. И я могла топнуть ногой там к бабушке уйти. Ну ничего, все пережили. Конечно, это было уже очень давно, лет 20 назад. Тем не менее, сохранили семью, что я без отца росла, что он без отца. Как-то вытерпели, выжили, все пережили, добра нажили. Один дом построили, другой. Трудимся. Ну, как-то так у нас вот так у нас весело. Мне нравится такая жизнь. Но махать тряпкой и постоянно мыть посуду, делать вид, что ты идеальная мать, я тоже, ну, мне, например, это претит. Я не уборщик в своем доме. Мы живем, мы все делаем вместе. Гуляем вместе, работаем вместе, куда-то ходим вместе. Даже в самую какую-то, не знаю, в магазин, это чуть ли не всей семьей идем. Ну, вот так вот у нас все. А корыто Настена увезла. А вон маленькая же есть. Ладно, пойду дальше помогать. Ну вот. Ой, нос примерз. Минус 23. Че, сидите. Думала, это будет рожать. Тусня полная. С Поликой пока чистили, ржали. Поля говорит, бедный бык, только к одним соседям привыкнет. Других подселят. Ну, действительно так. Сегодня пока чистили, всех поросят выгоняли к нему. Он такой был в шоке. Мычал, дергался, прыгал. Сняли цепь ему с рогов. Хозяева хорошие, проморгали, впились. Прям цепь впилась прям в рога очень сильно, вросла
Еле-еле вырвали, оторвали. Это что сломали, пришлось сломать. Так, пришлось сломать карабин, чтобы снять эту цепь. Перецепили его к столбу, сломал окно. Вон то Женя заделал. Рога у нас чешутся, растут неимоверно. Прям чешем. Самое главное почесать об то, что нужно. Мы почесали об окно и сломали окно. Вот наша Нюшка тут с 3 поросятами в сене. Тыр-тыр-тыр там роются. Это, 2 продали. Купили у нас еще одну самочку. Потом еще одну самочку на днях заберут. Ой, как они сладко спят в обнимку, греются. И кабана повезем в Анжирку. Женя повезет Полину учиться. И договорились, что мы привезем мужчине только за цену стоимость кабанчика. Мне, в принципе, не жалко. Все равно по пути драть деньги я с людей не буду. Потому что я вижу, как людям тяжело живется. Я сегодня одним помогу, мне завтра другие помогут. Мне так легче живется, и, поверьте, так лучше живется мне в жизни. Тут смотрела видео про то, как люди сетуют, и что люди не могут купить втридорого коз, но в основном козаводы. Я, извините, тоже такого мнения, что они правы со своей колокольни. Они правы. Я, например, не заведу никогда, извините меня, нубийскую козу за 40-20 тысяч, не потрачу деньги на это. Обделю своих детей, чтобы потом, не дай бог с ней что случилось. Я не хорошая хозяйка, сразу говорю. И потом буду их впихивать людям тоже за 20-40 тысяч, да, в зависимости, там, 1-й окот, 2-й окот. Для меня, может быть, кто-нибудь скажет, это чушь полнейшая. Для меня прекрасные козы и чехи, великолепнейшие козы, великолепные вымя, заанинские козы, которые гораздо дешевле. Молока они дают не больше и не меньше, не меньше. И стоят гораздо дешевле. Также чистокровные, хорошо, извините меня, выглядящие, и там вымя до самой земли. Я очень долго, конечно, я покупала и помеси, и обыкновенных коз. И у меня есть такая история про то, как я коз разводила. Козы хорошие те, которым ты приложишь свою голову. Если ты голову свою не приложишь и по неумению, и по нестаранию, коза будет давать мало. Я видела очень много хозяев, у которых были нубийские козы, и которые были никчемные. Никчемные. Они давали мало молока, либо их рано погуляли, либо там что-то с ними случалось. Покупали их тоже за большие деньги. Но я думаю, овчина выделки не стоит. К тому же, знаете, мои друзья, да, вот я продаю свое хозяйство, я по большей степени свиней, потому что я знаю, что люди больше желают купить свинку, вырастить, заколоть, все, поесть мяско. Все, они заниматься хозяйством не будут, а свинью для этого цели купят. Быков продавать тоже очень трудно и тяжело в наше время. Кто смотрит YouTube, знает и видит, что очень много хозяйств сейчас разоряется, очень много возмущений по этому поводу. Люди бастуют, потому что люди остаются без работы, разоряются действительно крупные сельхозхозяйства. К тому же давайте начнем с того, что людей приучили есть дерьмовое мясо, пить дерьмовое молоко. Главное, чтобы оно было дешевое. Поэтому почему у людей маленькие доходы? Это круговая порука. У тебя нет денег, ты идешь, покупаешь дерьмо, тем самым загибается хозяйство, которое не нужно абсолютно государству обеспечивать. Оно абсолютно не нужно, потому что иначе будут разоряться частники, которые закупают ерунду и продают в магазинах.
и так далее и тому подобное. То есть это очень долго объяснять, кто экономист, да, тот, кто занимается, там, не знаю, политикой и социалкой, тот это знает и это поймет. Почему еще с другой стороны невыгодно, чтобы у человека были высокие доходы, поэтому человек, соответственно, не будет и заниматься хозяйством. У него нет таких денег покупать, извините, козу ради молока, литр, который стоит 100 рублей, за 40 тысяч. Да, он 400 раз это молоко купит, ему хватит через глаза, а то и больше, для каких-то нужд. Что еще? Ну, вот это мое мнение по поводу того. Поэтому у меня коз мало. У меня коз только на определенного потребителя. Сыр я из него, из этого молока не делаю. Сыр можно сделать из коровьего молока. Ну, мне его практически все раскупают. И масло, и сметану. Уходит молоко на масло и сметану. Держать коров больше я, как для себя, тоже рассчитала все, я не буду. Потому что мне это невыгодно. Мне выгодно вот разводить цыплят. Потому что это тоже, хотя и сезонная покупка, но достаточно прибыльная и выгодная. Люди берут, чтобы вырастить опять сезонно мясо, получить там яйца. Будут держать. У кого куры погибнут, у кого там что-то случится, на следующий год они все равно купят цыплят, кур и так далее, там и гусей, и уток. Вот это выгодно. Но я к этому шла очень долго. Я рассчитала конкретно все, чем заниматься, что можно сбывать в сельской местности, да, не в сельской, а в нашей местности, что пользуется спросом и так далее, и тому подобное. Поэтому, когда мы начинаем катить бочку в одну сторону, надо подумать, ну, стоит ли вообще заниматься тем, чем ты занимаешься, если у тебя нет сбыта. И разводить и набирать столько, допустим, какое-то хозяйство, да. Поросята тоже, вот, допустим, зимой они очень плохо сбываются. Да, это опять как бы сезонный практически товар, но тем не менее он намного лучше идет, чем бык, которого надо вырастить почти 1,5 года, год, чтобы продать. В то время, когда поросята, вот 4-3 месяца их будут разбирать, если особенно опорос будет к весне. То есть то же самое и с телками. Это очень тяжелая работа. Не каждый возьмется выращивать корову, не каждый купит и так далее, и тому подобное. Поэтому, ну, это мое личное мнение. Мое личное мнение, что сейчас люди недостаточно обеспеченные. Сейчас у людей очень маленький доход, сейчас людям очень трудно живется. И поэтому в деревнях даже, которые держат хозяйство, они сбывают его за копейки, чтобы только избавиться, чтобы только не кормить лишний приплод, чтобы хоть какую-то копейку прибыль получить, потому что все равно животные плодятся и размножаются, да, ты привыкаешь к ним, тебе жалко продать все полностью хозяйство, остаться без него, потому что у нас вот сейчас родила пуговка, уже у меня все клиенты, я обзвонила, все уже берут молоко, то есть у меня все уже забито. Плюс еще я пою теленка. Ну, вот такая житуха-бытуха. Что еще? Ну, пожалуй, все. На сегодня все. Всем пока, всего хорошего.